Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я снимаю видео, так как я прохожу игру Battletoads and Double Dragon The Ultimate Team. Игра, которая не нуждается в представлении. Я думаю, все ребята, которые играли в Денди в 90-е годы, были с ней знакомы. Ну, конечно же, бывают исключения, но я думаю, абсолютно ни для кого эта игра не прошла мимо. Абсолютный хит. Убойная игра. Честно говоря, вот этот вот ролик заставочный я не смотрел. Точнее, не увидел его как-то сразу, потому что времени для того, чтобы поиграть, обычно в детстве много не было. Тебе давали родители, ну там час-два. Плюс мы же не только играли в приставку, там надо было ходить в школу. Тем более у нас очень много игр было во дворе. Так вот, обычно включаешь игру, нажимаешь старт и погнали. И вот эту заставку я наверняка увидел случайно. Просто очень хорошая музыка в начале игры, поэтому я решил, наверное, просто послушать музыку и случайно обнаружил, что здесь есть даже какая-то завязка и история. Ну и, конечно же, игру сразу с первого раза проходить не получалось. А здесь нам показывали боссов, которых ты даже не видел. Вот, например, Робоманус уже будоражил сознание, а дальше вообще был темный лес. Вот этот вот Shadow Boss и Темная Королева. Оказалось, что это какие-то фантастические существа, до которых никогда не дойти в игре. Эта игра не является для меня сиквелом игры Battletoads, потому что с Battletoads я ознакомился уже позже. Я всегда ее представлял как продолжение игры Двойных Драконов, Double Dragon, потому что мы в детстве проходили со знакомым Антохой вторую часть, третью часть. И я и воспринимал эту игру. Вот они, Double Dragon, мужики. Играл всегда ими. И боевыми лягушками, честно говоря, играть не любил в этой игре. Пробовал, но мне не понравилось. Ну что ж, вот завязка истории. Темная Королева объединилась с боссом теней и угрожает теперь уже нашей планете. Мы действуем на упреждение, очень даже на упреждение. На супер вертолете прилетаем прямо на космический корабль. Брутальность игры просто зашкаливает. И что ж, начинаем игру. Конечно же, убираем мужика в зеленой майке. Джимми. Вот мы прилетели прямо на космический корабль, высадились. И начинаем свой путь. Естественно, в детстве никаких инструкций. Английская версия игры. Все, что происходит, узнаешь по ходу движения. Все удары подскажут друзья. Как-нибудь случайно получится у тебя. Все происходило как-то так. Наверняка первое знакомство было игры на двоих. Не выберешь не тот режим, начинаешь друг друга бить, на этом все и заканчивается. Кому-то интересно пройти игру, кому-то интересно просто пошалить, поиздеваться над напарником. Сначала просто хотя бы выучить какие-то движения, тебе хоть куда-то пройти. Со временем уже начинает тебе происходящее нравиться. Ты уже не просто убиваешь противников, а как-то так расправляешься с ними, как тебе нравится больше. Твоя расправа с ними приобретает уже твой собственный характер и действуешь как-то в рамках своей эстетики. Где еще увидишь вот такие руки с отдавленными пальцами?
Очень приятно было видеть побитые морды боссов. И вот мы проникли внутрь корабля Темной Королевы. Нам тизернули следующего нашего противника. Игра очень подталкивала к тому, чтобы ты шел дальше. Дразнила тебя. Понятно, что с первого раза там мало кто куда доходил. Я думаю, что среднестатистический игрок примерно видел раба Мануса на ракете, это если он до туда дошел. Какие-нибудь Shadow боссы, это уже было сродни со сказками. Игра позволяла экспериментировать в расправе над врагами, особенно вдвоем. Можно было хорошо веселиться. Я играю на приставке Family Computer. У меня турбокнопки нет. Раньше мы это делали, зажимая турбокнопку. Сейчас я приноровился делать так. Почестнее. Почему-то в детстве не очень любил брать палки в этой игре. Здесь разработчики решили, что такое избиение долгое врагов немножко скучновато, и разбавили нам геймплей и сделали нам веселую расправу. Это было просто очень хорошо. Это было очень хорошо даже без палки, потому что ты там очень часто бил с вандамской вертушки. Про эту игру можно придумать какую-нибудь историю о ее разработке, вот эту всю историю игры, как она все делалось, что происходило. Но этой информации очень много в интернете. Я считаю, знаете, есть такое выражение, каждый человек может написать интересную книгу о себе, да? Вот это моя книга о том, как я играл в эту игру, знакомился с ней. Здесь я избрал тактику собирать эти шарики, после каждого собранного шарика становиться ближе к центру, чтобы ты смог сразу среагировать по сторонам. Собрал шарик, встал в центр, и у тебя достаточно времени будет для реакции. Наверное, я смотрел, когда по телевизору теннисистов, я уловил у них этот прием. Без турбокнопки вот эти враги, которые сзади, могут вызвать проблемы. В детстве я не сразу узнал, что можно на мотоцикле тоже со сбега убивать врагов. Еще я только потом понял, что чем быстрее ты расправишься с врагами на мотоциклах, тем у тебя больше времени для сбора шариков. Я думал в детстве, что мы со своим другом Кирюхой думали, что здесь жизни 1,5 собираешь, а на самом деле даже 2 с небольшим. Кирюха — это тот человек, с которым мы все-таки проходили эту игру вдвоем. И, кстати, совсем недавно.
Еще он записывал заставку к игре на аудиокассету. У него был такой превосходный музыкальный центр Technics. Очень любили его слушать, огромные колонки. Вот он записывал эту мелодию, потом проигрывали. Может быть, кстати, тогда мы узнали о том, что там есть какая-то история к игре. В процессе записывали музычку, а потом хоп, началась история. Эта игра настолько впечатляла нас в детстве, что, поиграв какое-то время в нее и потом, например, беря в руки фломастер и тетрадку, могли рисовать, зарисовывать героев этой игры, придумывать с ними какие-то истории, комиксы. В наше время очень редко встретишь в компьютерных играх, чтобы можно было так вот брутально расправляться с женщинами, к сожалению. К сожалению, в настоящее время в компьютерные игры тоже проникает идеология. Я, конечно же, против такого. Так вот, Кирюха был и является одним из тех людей, с которых я могу пройти, я уверен в нем, эту игру. И недавно прошли. Я сейчас играю на приставке Family Computer, и до этого играл на Famicom, но в следующей ревизии, так называемый AV Famicom. И вот как-то на просторах Авито мне попались очень выгодное предложение с джойстиками для AV Famicom. Они немножко другая крестовина, там лучше нажимать диагональ. Но, правда, мне кнопки не нравятся, как расположены по диагонали. Уже больше похоже на Super Nintendo. Так вот, очень удачно получилось, что как раз он ко мне пришел в гости. И мне на почту пришли эти джойстики. Мы проверили их как раз на практике, на этой игре. И прошли ее с первого раза. Очень я счастливый тогда лег спать. Даже в 36 лет можно получить такое счастье. Пройти игру с другом. Игру детства. Скажите, как вы называли этих женщин, когда мы играли? Мне кажется, что мы примерно одним словом это делаем похожим. Вот эта из них самая прокачанная была. Эти настолько мы крутые, что даже стрелки указателей бьем с ноги. Вот эти, конечно, эффекты 3D сумасшедшие просто. Где еще такое найдешь? Оп. Вот это вроде бы сильненькое, но быстрое. Как-то в эту игру случайно есть тут несколько двое персонажей, которых немножко такие забагованы. И вот я как-то случайно по этой лестнице очень быстро полез. Честно говоря, не знаю, как это у меня получилось. Наверное, можно поискать в интернете, как это делается. Очень нравился вот этот процесс разборки с видеокамерами. Они, конечно же, пушки, но мы их называли видеокамеры.
сложно выделить каких-то друзей, еще кроме Кирюхи, с которыми мы играли в эту игру, потому что, я думаю, практически со всеми. Такая игра на расхват. Очень популярная. Даже штаны немножко спущены у Джимми. Видимо, с заниженной талией носит. Сейчас нарочно подставимся. Оп. Все равно восполним деление. Почему-то левая ворона у меня вызывали проблемы в детстве. Оп, сейчас получилось. Привыкнешь вот так вот в играх идти слева направо, уничтожать врагов, которые справа от тебя, потом не знаешь, как левых ребят окучить. Очень важно сейчас надо будет взять неуязвимость. Так, хорошо. Вот здесь вот на этой веревке иногда как-то она уж очень большую инерцию набирает. Потом при сбросе мусора, при уклонении, вот как сейчас, а потом вроде ударишься в электричество и легче. Уже не такая инерция, можно как-то управлять. Что ж, попробуем сконцентрироваться. Тихо. Не получилось. Но было близко. Очень классное музыкальное оформление, потому что ты уже подходишь к месту и нагнетает музыка, прямо вот эта тревога, сирена. Ух, как это в детстве выглядело хорошо. Какое эпичное появление. В детстве мы как-то... Была тактика удара с приседа. Скромничали. Так. Так. Хорошо. Здесь это как-то смущала королева, она такая была непропорциональна. Ну что ж, мы углубились в корабль, захватили вот этот, наверное, истребитель. Сейчас вылетим из корабля. И дальше приключения начнутся в космосе. Вообще сумасшедшая игра. Что тут только не происходит. Вот это место в игре единственное, в которой я жалею о том, что у меня нету турбокнопки. Или переключателя, который сделает мою кнопку турбо. В основном, в принципе, я обычно не бухчу насчет того, что турбокнопки нет. Но здесь я бы от нее не отказался. Кстати, недавно узнал, что можно летать назад. На Денде я зажимал турбокнопку и набивал на них жизни. Сейчас надо пользоваться техникой турбопальца.
которая очень дикая. Очень удобно, когда я узнал, что можно назад летать. Гораздо проще. Как-то он пожадничал со мной. О том, что в этой игре есть самонаводящие ракеты, я тоже узнал не сразу, как-то это было случайно. Из-за отсутствия трубы кнопки придется насливать. Ничего не сделаешь. Главное, чтобы хватило жизни на конец игры. Ненавижу это место. Ух. Ну что ж, дальше уже будет легче. Очень круто. Будем разбирать корабль по частям. Обожаю этот процесс. Видите, как в этой игре очень легко перейти от ненависти к любви. Где еще такие эпичные взрывы есть? Я играл версию для Super Nintendo. Честно говоря, она мне не понравилась так, как это. Здесь есть тактика в том, чтобы вы нижнюю пушку немножко побили, потом верхнюю и додемонтировали предыдущую. То есть, потому что когда одна остается пушка, начинает лететь по 4. Вот как сейчас. Фух. Разобрали корабль, оставилась только несущая часть. Но мы не успокоились, мы сейчас полетим вслед за ракетой и уже приземлимся на нее. Сумасшедший драйв, сумасшедшая игра. Что-то сравнимо с контрой, когда вы там на ракетах летаете, цепляетесь. До сюда обычно ребята доходили. Очень радует, что не прижигает прическу. А вот версия для Super Nintendo прижигает прическу. Это было удивлением. Кто как называл этих врагов, ребята? Мы с нашей компанией всегда их называли ежики. Кто-то их называет енотами, кто-то крысами. Я буду называть их ежиками. Эти гимнасты, конечно, тоже вызывали проблемы раньше. Так. Очень приятный, как его назвать-то, даже не знаю, промежуточный босс.
толстый моб. Так. Успели. Огоньки. Я думаю, много людей остановилось на них в свое время. Здесь эпичные кидания динамита. Очень здорово. Очень приятно. Попробуем добраться до жизни. Так. Что ж, получилось. Джойстику от Family Computer у меня нет вопросов к нажатию на крестовину. Точно. Вверх-вниз, влево-вправо. Но по диагонали возникают проблемы. Я думаю, это тот джойстик, на котором удар 2 раза вперед с ускорением. Если провести опыт, то получится максимальное количество раз. Ну что ж, опасный момент. Получилось. Здесь надо было немножко предсказать ваши действия, представить их. Здесь я тоже долго учился проходить не слева жизни. Гимнаст появился, гимнаст улетел. Снова ежики. Здесь надо было научиться прыгать, кидать динамит с прыжочком. Они тоже не жалеют своих. Разработчики очень классно сделали то, что в начале игры ты как-то бился с боссами, там у тебя были обычные удары, да, кулаками, серия ударов. Ближе к концу уже отбросили всю эту ерунду. Бьем по цели только исключительно мощными штуками. Так, еще не хватало тут насливать. Ну что ж, сейчас самый такой смешной момент был и приятный. Выбрасывание ежиков за борт. Интересно, в этот раз тоже не разобьется? Тоже не разбилось, как всегда. Так. На простом месте слил. Ну что ж. Помню, когда первый раз до сюда дошел, билось сердце как сумасшедшее. А потом еще босс появился. Я со страху ему слил.
Так. Что ж, хорошо. Очень, очень симпатичный парень. Помяли ему шлем. И вот мы остановили ракету, вырубили пилота. Ракета совершила экстренное движение, приземление. Мы упали в какое-то подземелье. Где еще найдешь такую сумасшедшую историю? Геймдизайнер этой игры просто гений. В детстве разбираешься с врагами, они, кстати, здесь достаточно злые. И при переходе наблюдаешь, как там еще какая-то тень на заднем фоне передвигается. Думаешь, ну что же такое-то? Что же нас ждет? Интересно, что разбили фонарь, а свет остался. Это, наверное, пол выцвел. 10 тысяч лет горел фонарь. С этими ребятами не до шуток вообще. Главное не перестараться с разбиванием фонарей. Снова приятная расправа с врагом. Я ориентируюсь по этому люку. Видишь люк? Кончай разбираться с электрическими фонарями. Очень эпично. Очень крутой босс. Заметили эстетику того времени? Широчайшие плечи, никакого толстого живота нету. Талия. Все подражали Арнольду Шварценеггеру. Так. Конечно же, не сразу мы догадались, что можно так спасаться. Ух. У меня турбокнопки нет, так что держимся середины. Эх. Вдвоем надо было, кстати, договориться, чтобы не попытаться зацепиться обоим за одно и тот же фонарь. А то один оставался не в удел, попадал под раздачу. Вот как умели же 8-битки музыку делать. Чем меньше хп остается боссу, тем мелодия нагнетается и нагнетается. Все уже сумасшедший ритм. Чувствую, что вот-вот уже скоро. Да. Вот, скоро и случилось. Очень классно. Здесь уже можно было гордиться и кричать другу: я прошел Shadow босса. Ну что ж, вот мы сейчас доберемся до истребителя, на котором находится виновник торжества. Конечно же, она, знаете, она может нас убить действительно. Кажется, что эта версия игры является сиквелом Battletoads, и она проще. Я думаю, что она не совсем очевидно проще, потому что ты учишься проходить эту игру, копишь в жизни, и в конце королева может тебе испортить все.
было такое не один раз, когда ты доходишь до нее и сливаешь. А потом начинаешь континуус, у тебя всего 3 жизни. 3 жизни тебе не хватает на нее. Такое разочарование, и в следующий раз ты хорошо. Все. Проходим внимательно, копим жизни на королеву. То есть эта игра про это. Максимально точно все сделать, четко, чтобы сохранить жизни на королеве. Ну что ж, вот она. Кот пришел посмотреть на королеву. Он ее не видел. Так. Пришлось взять. Очень жаль, что королева в последних Battletoads'ах стала немножко другой внешне. Снова эта фишка с музыкой. Со временем все ускоряется. Да. Что ж, вот и все. Они не стали показывать побитую королеву. Все-таки эпичный персонаж. Замечательная игра. Знаете, у меня какая мысль? Интересно посмотреть историю тех людей, которые проходили игры за время быстрее всех остальных спидранеров. Не после этой ли игры начались все эти штучки, все эти игры? Потому что здесь я в одной из первых игр увидел, что появляется в конце таймер, за сколько я прошел игру. Как вы думаете, спидранеры не после этой игры появились? Может быть, моя теория верна? Ну что ж, вот мы прошли эту замечательную игру. Всем спасибо, всем пока.